То, да. то есть осталось без изменения то же самое взаимодействие с общественностью в плане подачи проектов каких-то предложений, тоже как обычно, до конца лета, до конца августа. Да, да. да Но, я, я, просто, я, э, я могу 15, озвучить. Да. 459 распоряжение главы да. обл. администрации было до этого момента актуальным. Сейчас на данный момент туда вносятся изменения, потому что там говорится о госуправлении, как о территориальном органе. На данный момент уже есть департамент, поэтому будут в него внесены либо изменения, либо просто то втратила чей а выдадут новое. Но уже занимается департамент экономики. Как только будут какие-то изменения, мы тогда по предоставим, все предоставим. Не предвидится. Да? Не предвидится. До, до 1 сентября территории должны подать заявки на следующий год. Ну, до уж это, да, да. это на деньги областного экофонда. Да, на областные, да. да. Областные. да. Областные. да. Областные. На местные деньги, то до 1 декабря. Да. До, до, до ноября. Да. Ну, да. мы до декабря собираем. Почему могу объяснить? Потому что прогноз не надходжения территорию территории еще не могут сказать свои. В я ноябре они еще просто, даже не ну, знают, сколько денег до 1 ноября, будет. В ноября, потому что за ноябрь месяц формируется на декабрьскую сессию уже предложение в вот этих да, всех да. проектов. Да, мы в прошлом году и хотели точно так же сделать и начали срок, собирать, и в декабре срок, хотели да, предоставлять срок. перечень этот на областную срок. сессию. Это нереально просто. Так как они не знают свои деньги, в феврале, в районе, да, на первой да. сессии в феврале принимается перечень мероприятий, территории многие не знают, сколько будет денег у них еще. Одна... Да. Так что э, по местным фондам это немножко все затягивается, а по областному фонду ничего не поменяется.